Друзья, всем привет! Сегодня у нас пятница, долгожданная пятница. Кто работает 5-2, меня понимает. На улице прекрасная погода, и как бы уже середина лета, и нужно, и хочется поехать с палатками. В этой поездке нас ждет отдых в палатке, будем стрелять с воздушки, жарить мяско, ну и просто отдыхать, попутно я буду снимать какие-то моментики, поэтому садитесь поудобнее, и мы начинаем. Дорогие друзья, мы наконец-то приехали на долгожданное место. Впереди у нас такое пейзажи, такое красивое место. Плавают лодки, точнее ходят. Около нас такие соседи. Надеюсь, что они адекватные, не будут тревожить нас. Дело начинается с палатки, конечно. То есть сейчас будем ее собирать. Дальше потом включимся, когда уже будет она собрана. Пожелайте нам удачи. Но мы будем собирать. Ну что, дорогие друзья, даже солнышко еще не зашло, а палаточка-то уже все поставлена. Дальше будем сейчас разбиваться, мангальчик, все дела. Все, вот так вот. Ну что, уже начинает темнеть. Такая у нас красота. И здесь уже вовсю у нас столик ожидает. Но самое главное, это у нас шашлычок. Такая красота. Всем приятного аппетита. И нам, соответственно, тоже. Денис, что вы можете сказать о сегодняшнем вечере? Без комментариев. Все здесь сердечки. Есть кайф. Да. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро, малыш. Утро начинается с того, что мы покушали уже ничего не осталось. И тут у нас есть такие некоторые игры. Ура! Скорее. Вот это твоя сейчас, получается, была, да? Это одна моя. Так, ну что, друзья, прошла ночка, успешно, достаточно было тепло, то есть
никаких таких моментов холода не замечено. Вот, искупались, вот палатку уже собрали. Вот, сейчас обедаем, искупались вот перед этим. Сейчас пообедаем, вот, и будем собираться домой. Вот. Что хочу сказать вам, товарищи, вот смотря вот на такие вот красоты наши русские, что больше отдыхайте, вот, наслаждайтесь жизнью, вот, как бы работа работой, вот, но отдыхать тоже нужно, вот, чтобы не было никаких перегораний, вот, поэтому всем удачи, до новых встреч.